Как мы занимаемся со стук-ритмом? Первое, самое важное, нужно правильно стучать мелодию. Мелодия будет следующей. Раз, раз, два, три. Раз, два, три, четыре. Раз, раз, два, три. Раз, два, три, четыре. Раз, раз, два, три. Раз, два, три, четыре. Второе. Вы берете книгу и пытаетесь глазами вести по книге, одновременно выстукивая. Сейчас первое и самое главное задание: вам нужно научиться стучать без изменения музыкального рисунка и стучать правильно. Чтение пока не будет получаться, в этом нет ничего страшного. Главное, чтобы вы пытались, делали попытки, не останавливались. Пробуем. Читаем таким образом. Если сложно запомнить мелодию, я всегда слушателям говорю о том, что можно разбить стол на это количество стуков. Например, раз, раз, два, три, раз, два, три, четыре, раз, раз, два, три, раз, два, три, четыре. Продолжайте работать, я уверена, у вас все получится. Хорошей недели. Два, три, раз, раз, два, раз, два, три, раз, раз, два. Первая и самая главная задача для снятия и убирания артикуляции сейчас — это вести глазами по тексту. Задачи понимать то, что читаешь, нету. Есть задача привыкнуть и не сбиваться со стук-ритма. Возможно, понимание будет вообще 10%. Это не страшно. Это придет со временем. Как только девочки настучат хотя бы 5 часов, то есть каждый день задание стучать по 30 минут, понимание придет. Сейчас главная задача — приучить руку и приучить мозг выстукивать одну и ту же мелодию, чтобы она не сбивалась. Запомнить ее и четко ее выстукивать. После этого начинается процесс понимания того, что читаешь. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре. Раз, раз, два, три. Раз, два, три, четыре.